Привет, друзья! Я сегодня ремонтирую вытяжку. Она у нее не включается даже 4-й режим самой большой мощности. Включается, но уже даже с трудом. И через раз, и вообще там бывает с 5-го раза. Поэтому я решил ее отремонтировать, смазать, почистить. Смотрите, что получается. Вытяжка АКПО. Это Польша. Европейская вытяжка, как мне показалось, качественная. Пользуюсь уже 3 года, срок годности заканчивается через месяц или даже полмесяца заканчивается. Чек я нашел, но такой же не продается. И что же мы тут делаем? Я, значит, снял фильтры тут сверху. Значит, так, я открутил вот здесь вот саморезы. Вот тут. Потом 2 самореза здесь открутил. Потом внизу, когда вытяжка установлена на самом верху, 4 самореза я открутил. Вот тут саморез открутил. Вытяжку приподнял и сдвинул. И таким образом. Вот тут саморез открутил. Вот тут саморез. Его сейчас я откручу. И мне нужно будет эту вытяжку рассоединить. Я еще сам не знаю, что там внутри. Никогда не разбирал. Откручиваем. Пробую разъединять мотор. Так. Ну-ка. Еще есть где-нибудь саморез? Нет, пока не вижу. Но она не рассоединяется пока. Еще где-нибудь саморез есть? Сейчас только я не потрогаю. Пока никакого самореза не вижу. Так, вот я лампочки снял. Вот таким движением. Вот таким движением против часовой стрелки. Хоп. Они отсоединяются. Так, электричество 220 отсоединено. Вот от лампочек отсоединил. Тут вот видно вот это. Вот отсюда отсоединил вот такие лампочки. Это патроны для лампочек. Сейчас я не знаю, как ее вытащить. Она не вылазит. Наверное, придется ее пополам здесь разделять. Сейчас я это попробую. Ну-ка, разделяется ли она? Что-то не дает, что ли? Тут у нас... тут у нас защелка пластмассовая. Вот смотрите. Вот пластмассовая защелка. Ее нужно расстегнуть, значит. И пополам разобрать, там открутить. И сейчас почистить, значит. Итак, значит, я что здесь подумал? Я подумал, что здесь спаяно, а там везде не спаяно. И думал уже вести ее по гарантии, что ли, пока месяц не закончился. 3 года уже служит колонка без месяца. Вот тут я подумал, что спаяно. Но смотрите, тут видно, нет? Ничего тут, оказывается, не спаяно. Я был уверен, что спаяно. И с этой стороны тоже. Смотрите, ничего не спаяно. Вот. И все равно почему-то не получалось никак разъединить. Вот, допустим, вот эта защелка пластмассовая, она тут легко убирается, хорошо. Но все равно почему-то не разъединялась. И оказывается, здесь есть скрытый саморез был. Вон там, смотрите. Так. Ну вот. Телефон приподнимите. Вот. Вот в этом месте. Вот там саморез. Вот смотрите. Вот. Вот все видно. Там был саморез. Все.
И таким образом сейчас должно получиться разобрать. Вот, значит, достал мотор. Вот тут такая интересная гайка. Может быть, она против пыли такая у меня форма. Я пока не понял. Она сжимающаяся, что ли. Вот гайка вот интересная. Это непростая гайка. Тут уже, тут шире. В общем, убираю гаечку. Соединяю мотор. Тут еще я вот такой вот штуковину снял. Это провод она, короче. Какой-то шлиц, который провод держал. Я его снял и смог. В результате не смог бы я снять мотор. Мотор тут вот находится вот он внизу. Я его держу. Тут вот так вот я держал. Вот этот пропеллер. И вот так вот гайку открутил. Пыли тут много. Здесь была целая эпопея у меня по снятию этого пластмассового вентилятора. Здесь мне пришлось стучать молотком. Потом, скажем, какой-нибудь винтик вот так вот ставишь и по нему стукать. Поменьше размера, диаметр должен быть винтика, чем вот это отверстие. Вот, в принципе, этот подойдет. Значит, и причем держать вот нужно было именно за пластмассу и сверху ударять молотком. Только так у меня получилось вышибить вот этот вал. Иначе не получалось. Вытянуть. И, конечно же, не повредить этот вентилятор. Он пластмассовый, его же легко сломать. Нужно беречь. Правильно прилагать силу. Можно стукать только вот по этому валу. Вот мотор был здесь. И здесь у нас со шлицами способен расширяться вот этот вот отверстие, оно может расширяться, потому что тут 4 шлица пропилены. Шире уже может быть. Так, тут, но сюрпризы на этом не закончились. Тут звездочка. 2 винта со звездочками. Шлиц у них звездочка. Мне для этого понадобилось вот такой набор из фикс-прайса подошел. Но может подойти и более профессиональные отвертки. У меня есть. Так что очень даже кстати. Тут вот звездочка. Все, она подошла. Иначе мне шлиц портить неохота. И тем более с гарантией неохота мне терять гарантию. Я, значит, снял. Винты убираю. И попробую соединить. Наверное, у меня сразу не получится. Не получится. Так, стоп. Что это у меня тут? Так. Вот так вот. Приподнимаю. Это, я не знаю, это конденсатор, наверное. Электрический. Так, а как это разобрать-то? И стоит ли это разбирать? Ну-ка. Вот оно. Там надо все смазывать. Все вытаскивается. Ну хорошо. Итак, значит, вот у меня получилось снять. Я там вижу подшипник. Вот на свет. Видно? Надо, чтобы тенью не затенять. Видно? Вот подшипник. Там его нужно внутри будет почистить. Чтобы уменьшить коэффициент трения. Чтобы фычка хорошо заработала. Еще что я думаю, может быть, лепестки мне поставить. Чтобы... Да, я, наверное, поставлю лепестки. Пластмассовые лепестки, которые не будут давать ветру дуть. Из вытяжки, с улицы в вытяжку получается. Сейчас я попробую. Опа, надеюсь, все-таки ничего не сломаю. Надо беречь, конечно, эту проводку. Там почему-то красным. Может, красное это... Откуда красное у нас? Это же красный кирпич. Это, наверное, потому что ветер дует оттуда, с улицы, к нам в квартиру дует, а там в дымоходе же красные кирпичи, наверное, оттуда. Надо лепестки все-таки будет поставить, что ли. Ну, не знаю. Может быть, и поставлю. Может, лучше будет.
Так, пробую вот это снять. Это у нас что такое? Эта штука у нас крутится, да? Очень интересно. Может, это магнит? Вот он не идет. А как его? Коэффициент трения уменьшить. Там подшипник, понятно. Но вот этот, наверное, основной подшипник. Или нет? Этот у нас, кстати, вытащился. Вот тут надо почистить, правильно? А у нас подшипник не вытащился. Ну, а как там все устроено-то? А зачем он не вытаскивается? Тут шайбочка. Ну хорошо. О, получилось. Но это... Стоп. Это у нас подшипник. Там у нас есть ли какая-нибудь гайка? Нет. Это у нас... Это дюралюминий, а это пластмасса, да? Что это? Это у нас резинка. Вот подшипник. Пусть надо снять этот подшипник, значит, протереть спиртом или бензином. Бензином, наверное, лучше. Вот подшипник. Здесь у нас коэффициент трения на подшипнике. Вот этот подшипник снять нужно. И прочистить, значит. Ну, короче, все прочистить. Я смотрел видео, тоже колонка не перестала крутиться, а гудеть только стала. И там просто человек разобрал, видел, советовал почистить бензином и смазать, например, часовым маслом или моторным маслом, я думаю, можно. Но я разобрал и понял, что у меня тут вообще дело в другом. Вот тут у меня на резинках, вот резиночка. Акпа W7, вытяжка модель 1250 кубических метров в час, на максимальной скорости. 1250 кубических метров в час на 4 скорости максимально. 4 скорость только на 7 минут включается, потом нужно опять нажать на тройку, и она станет мигать, кнопка 3, и будет 4 скорость таким образом. Но что я заметил, тут у меня все дело в том, что этот стержень стальной, он сточился, и вообще подшипник этот не работал. Я его вытащил. Вот он был там, я вам уже показывал. Я его вытащил. Там грязь надо будет почистить. А то вдруг соусность будет нарушена из-за этой грязи. Вот, значит, подшипник этот вот хорошо работает, не прокручивает. Тут резинка. На другом подшипнике тоже резинка, куда я ее дел. И что? Тут сточилось, да? И подшипник не работает. В результате сточилось. И вот эта вот поверхность по вот этой поверхности стала задевать. И соосность как бы бить немного начала. И из-за этого, я думаю, и не запускается. У меня такая идея, что не надо тут ничего смазывать маслом, почистить надо. Почистить можно. Бензином или спиртом. У меня бензина не нашел. Сам я бензин не нашел. Значит, тут изолентой замотать и вставить. Так, вот он. Я смог вытащить. Вот. У нас. Вот. Вот, отверстие-то намного больше. А что, это не подходящий, что ли? Ну-ка. Так это подшипник не подходящий. Это с завода поставили неподходящий подшипник. Пожалуйста. Почему так? Подшипник на заводе не тот поставили. Они одинакового размера. Наружного. А вот внутренний у них разный. Это не тот подшипник. Я сейчас намотаю
изоленту, посажу вот сюда и все. Но тут уже вот этот подшипник, например, сюда не посадишь уже. Ну это, в общем, на заводе брак. Получается, этот подшипник вообще никогда не работал. Но правда тут уже тоже подтерлась. С этой стороны, да, подтерлась. Сейчас, я думаю, намотаю сюда изоленту и поставлю этот подшипник. Он перестанет биться и не должен будет задевать за эти поверхности, и должен будет работать хорошо. Ничего тут смазывать маслом и не нужно, я думаю. Если поверхность эту смазать маслом и этой, то я думаю, это плохая идея, потому что на масло будет прилипать грязь, и эта грязь будет густая, станет со временем, и будет просто-напросто еще больше трения. И вот видите, тут поверхность у меня, видно, что обтесанная. Тут потому что задевает, это доказательство, что задевает. В общем, поставлю, сюда я намотаю изоленту, поставлю подшипник, все соберу, и должно работать лучше. Значит, вот я изолентой тут замотал, теперь не хлябает, все, крутится. Крутится хорошо, этот подшипник не работал 3 года, он отдыхал. Значит так, тут немножко так зазор, 1 мм, но когда надавливаешь, он уменьшается, этот зазор. Значит, сейчас я соберу. На заводе это был брак, получается, не тот подшипник поставили, у него внутренний диаметр был больше, чем диаметр вала. Здесь же не так. Ставлю резинку на место. Значит, вставляю в моторчик. Ну вот, значит, туда вставляю. Здесь все ровненько. Ведь очень важно, чтобы не задевало. Кстати, а как я буду туда забивать-то? Так, встало ли у меня здесь все? Еще резинка одна должна быть. Куда я ее? Вот она, еще одна резинка тут есть. Надо с резинками вставлять. И что мне сейчас делать? Не на винтах. Вот я, значит, посадил. Надеюсь, я вытяжку не сломал. Так, все ли я посадил? Так, это у меня будет крутиться. Тут у меня будет крутиться, да? А срезать надо ли это, а? Ну, в общем, таким образом я сейчас соберу. Что еще я хочу сказать? Вот внутри мотора тут было все красным кирпичом. Пыли от красного кирпича, все было грязно. И я вот такие лепестки снимал. 3 года вытяжка работала без этих лепестков. И я сейчас их обратно поставлю. И будет уже с лепестками. Потому что я заметил, что мотор крутится в обратную сторону, когда он не работает. Потому что ветер с улицы, ветер домой. И он постоянно крутится именно в обратную сторону. А поставлю эти лепестки и будет... Думаю, он уже не будет крутиться, мотор, в обратную сторону. И, кстати, пыль кирпичная от красного кирпича тоже не будет, думаю, попадать с этими лепестками. А красная пыль, как она попала? Я думаю, что она попала именно, когда вытяжка не работала, ветер дул с улицы, по дымоходу, в квартиру. И таким образом вытяжка вся испачкалась красной кирпичной пылью. А эта красная кирпичная пыль создает дополнительное давление, конечно же, потому что это как камень точильный, наждачный, он стачивает металл. Вот это я хотел сказать. Важный момент.
Ну что же, я починил вытяжку. Первую неделю я починил с изолентой. Большой зазор был между валом и подшипником. Подшипник не работал. Я, значит, поставил изоленту, замотал на плотную посадку, забил, но изолента за неделю износилась. Всю неделю, в общем, нормально, хорошо работала. И износилась в конце недели, и опять даже на 4-й перестала запускаться. Потом я в следующие выходные уже быстро легко разобрал всю вытяжку. И на этот раз металлических колец я туда забил, в этот зазор. И вытяжка стала хорошо запускаться. Даже на первой скорости. И на второй. Вот она, значит, установлена. Смотрите, первая скорость. Вот. Нажимаю сейчас на первую. Все чудо произошло. Даже на первой закрутилась. А то вообще даже на 3-й и 4-й скорости не запускалась вытяжка. И я что заметил, стала трястись она на первой скорости. Раньше не тряслась, потому что жесткой связи не было, видимо, из того подшипника. А теперь есть. Жесткая связь мотора с вытяжкой, с корпусом вытяжки. Ну а на второй скорости уже не трясется, и 3-я, и 4-я скорости есть, и работает даже мощнее, как мне кажется, теперь. И вообще мощный поток. Если вот сюда поставить руку здесь, когда не сделана труба еще, вообще очень сильно дует, очень сильно. Прям невероятно. Даже на первой скорости уже сильно. Довольно тихая вытяжка, как я уже говорил. Теперь вторую скорость включаю. Еще раз. Ну и следующую, 3-я и 4-я скорость сейчас включу. И 4-я скорость. Выключаю. Подсветка. Пульт управления также есть к этой вытяжке. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. На этом у меня все. Всем пока.